Хочу поздравить всех отцов с праздником. Многих строк достойны наши мамы, но не меньшего достойны и отцы. Взрослые уже мы или малые, в их сердцах от нас лежат рубцы. Может быть, не сразу понимают, как важна отцы здесь для детей, когда путь свой в жизни выбирают в этом мире среди земных скорбей. Наши папы могут быть суровы перед стенами на их пути забор, но всегда для нас они готовы сделать все, спасая от невзгод. В детском счастье у отца участие, в детском горе в сердце море слез. Он с собой готов укрыть в ненастье, быть с детьми в их океане своих грез. Жизнь годами красит сединою и морщинами на лицах бороздит, хоть отцы не помнят и порою, через них Господь детей хранит. Нам приятны грубые ладони, когда папа гладит прядь волос, из руки своей он не уронит, даст ответ с любовью на вопрос. Мы в отцах способны видеть Бога, кто заботится о детях на земле, в чьих руках нам не страшна дорога, что Творцом намечено в судьбе. Часто поздно детское признание, об утратах много раз грусти, но надежда нам гласит сознание, в небе встреча ждет с Отцом Святым. Аминь.